Вот уже более 30 лет компания Гербалайф является пионером в области сбалансированного питания. Чтобы удостовериться в том, что мы производим высококачественные продукты, нам необходимо ответить на несколько простых вопросов. Полезны ли ингредиенты, входящие в состав продуктов Гербалайф? Действительно ли в продуктах Гербалайф содержатся все ингредиенты, указанные на этикетке? Знаете ли вы, откуда получены данные ингредиенты? Учитывая состав продуктов Гербалайф, вы и ваши клиенты можете быть уверены в их высоком качестве, безопасности и полезных свойствах. Давайте заглянем под этикетку, чтобы продемонстрировать Демонстрировать вам, почему это именно так? Мы инвестировали миллионы долларов в передовые технологии и производственные процессы, новые предприятия и людей, работающих на них, чтобы гарантировать проведение научных исследований и высочайшее качество нашей продукции. В состав нашего научно-консультационного совета входят ведущие эксперты в области питания, включая главного научного руководителя доктора Стива Хенига, вице-президента по вопросам образования доктора Луиджи Граттон, а также таких всемирно известных специалистов, как доктор Дэвид Хибер, лауреат Нобелевской премии Луи Игнаро, эксперт в области проблем старения и здорового функционирования мозга доктор Гэри Смол и доктор Джон Хайс, ведущий специалист в области разработки спортивного питания. При создании новых продуктов наша команда по разработке и совершенствованию продукции руководствуется основными принципами правильного питания, выбирая те ингредиенты, которые содержат оптимальный баланс питательных веществ. Полезные свойства каждого из ингредиентов, используемых в продукции Herbalife, подкреплены научными исследованиями. За последние годы государственное регулирование индустрии пищевых добавок стало более строгим. Доктор Билл Франкос, старший вице-президент по вопросам безопасности продуктов, помогает обеспечить соответствие нашей продукции нормативным рекомендациям и даже их превосходство над установленными нормами во всем мире. Доктор Франкос является признанным экспертом в нашей индустрии. Он проработал 15 лет в Управлении по контролю за лекарствами и продуктами питания США. В целях обеспечения высокого качества мы изготавливаем все продукты в соответствии с правилами организации производства и контроля качества. Гербалайф досконально проверяет все без исключения ингредиенты на предмет их безопасности, прежде чем добавить в состав продукта. Более того, все ингредиенты проверяются на предмет наличия у них всех свойств, которые указаны на этикетке. Для производства продукции Гербалайф используются около 150 растительных ингредиентов. И в силу нашей приверженности стандартам высокого качества процесс проверки и отбора потенциальных поставщиков сырья может длиться до полутора лет. Сначала им посылается перечень ингредиентов, а затем мы тестируем многочисленные образцы, прежде чем принять решение о приеме данного поставщика в нашу команду Гербалайф. Новая продукция Гербалайф проходит также длительный процесс испытаний на стабильность свойств до того, как ее признают готовой для выпуска на рынок. Одной из причин данного тестирования является стремление определить конкретный срок хранения нового продукта. По окончании производства Гербалайф проверяет помещение и контролирует условия, в которых хранится конечная продукция. Мы осуществили крупные инвестиции в новейшее оборудование, позволяющее осуществлять мониторинг температуры и оценку среды в целом, в условиях которой хранятся продукты на складах. Также наши продукты проходят проверку во время транспортировки, чтобы при продаже мы могли гарантировать потребителям качество наших продуктов. Наша прогрессивная система после продажного контроля качества продуктов тщательно проверяет все поступающие к нам отчеты относительно качества продуктов и их воздействия на самочувствие человека. Ни одна компания, занимающаяся пищевыми добавками, до недавнего времени не использовала передовую систему подобной сложности. Одним из самых важных факторов производства качественных продуктов является владение информацией, откуда получены ингредиенты для их производства. Для начала нужно иметь возможность отслеживать, где данное растительное сырье выращивается. Мы заключили ряд стратегических договоров о поставках с фермерами провинции Хуань, Китай, а также других провинций, где выращиваются растительные культуры. Чайные плантации в Китае, поля алоэ в Мексике и плантации соевых бобов в Соединенных Штатах мы отслеживаем процесс возделывания, сбора и переработки сырья, которые используются в наших продуктах. Сегодня мы занимаем более сильную и конкурентоспособную позицию, чем когда-либо. В будущем мы будем продолжать осуществлять инвестиции в инновационные процессы и производственные предприятия, находящиеся в собственности компании, такие как в городе Чаньша, Китай, а также промышленные предприятия в городе Лейк Форест, Калифорния и Сучжоу, Китай. Мы проводим клинические исследования наших продуктов в ведущих университетах всего мира. Как только новый продукт выходит на рынок, доктор Луиджи Градтон и остальные члены научно-консультационного Совета Гербалайф по всему миру проводят обучающие тренинги для независимых дистрибьюторов. Полезны ли ингредиенты, входящие в состав продуктов Гербалайф? Да. Действительно ли в продуктах Гербалайф содержатся все ингредиенты, указанные на этикетке? Да. Знаете ли вы, откуда получены данные ингредиенты? Да. Сейчас самое лучшее время, чтобы стать частью команды Гербалайф. It's the promise we make to you as an Herbalife distributor and you can make to your customers.